Всем привет! Вот делал камин и решил вам рассказать о нанесении венецианской штукатурки под мрамор. Как делал сам камин, это можно было бы снять в другое видео, но я не снимал, так получилось. Так что буду рассказывать и показывать о нанесении венецианской штукатурки на камин. Первое, что сделал, вышпаклевал его штроком до состояния покраски. Вот эта плита сделана из керамогранита 60 на 60. Сам камин, я шпаклевал два раза. Два раза той же венецианской штукатуркой, без колеровки, просто белой. Вышпаклевал еще два раза. Два, можно даже три раза. Шпаклевал обычным шпателем. Только отполировал, конечно, его рабочую поверхность. Венецианку применил одну из недорогих, ВГТ называется. Распределил ее, заколеровал три цвета, 3 или 4, там четвертый маленький пузыречек уже темный, очень темный. И начал наносить. Вот нанесение. Показываю, не прижимая слишком, не прижимая первый раз. Если что-то не нравится, можно снять, сильнее прижать можно. Хаотичными движениями. Лучше, конечно, потренироваться где-нибудь, не сразу на камине или где вы там хотите. Лучше где-то потренироваться, попробовать, а потом уже. Вот так получилось после нанесения. Уже виден блеск. Я ничего не натирал шпателем, ничего не делал, просто нанес. После этого кисточкой тоненькой, можно двойкой, единичкой, начал наносить трещинки. Трещинки этой же венецианкой, только разбавленные водой. Это как разбавить, это уже будете смотреть сами. Вот такие хаотичными движениями я вывожу трещинки. Где сделали какой-то косячок, можно потереть наждачкой, шкуркой на губке, можно тряпочкой. После этого полировка шкуркой 1000-1200. И вот такой результат после полировки. Продолжаю нанесение трещин. Где-то, может, сошлифовал, где-то подправить. Это уже на ваш вкус.
После этого еще раз прохожу машинкой, шкуркой 800, 1200, чтобы не делала царапин никаких, конечно. Обороты небольшие, не метаба и на самых маленьких. Теперь вытираем пыль после шлифовки и наносим воск. Воск наношу опять же обычным шпателем. И где-то через сутки полируем уже воск. Полируем, опять же повторюсь, только через сутки. Вот такой меховой насадкой на 180 миллиметров. Сильно не прижимая, на одном месте держать не следует, потому что нагревается быстро, можно испортить. Вот и все. Всем спасибо за просмотр, ставьте лайки.